Привет, интернет, с вами дядя Сережа, канал Дело Труба. Это третья часть видео, как мы меняем полы. В первой части подсказочка сейчас будет сверху вылезет. Мы там делали демонтаж, там оказалось, что все в сырости, плохая была вентиляция, мы убрали минвату, убрали сгнивший черновой пол, на котором минвата лежала между лагами. Вот. Лаги, кстати, вот 3 штуки идут, раз, вот здесь 2 и вот там вот 3 идут. Вот. Во второй части я показывал, как мы делали еще дополнительную обрешетку, усиливали пол. Подсказочка сверху будет, как мы клали пеноплекс 2 слоя по 3 сантиметра. И клали USB. В этой части уже вы видите, что мы положили шпунтовные доски обратно, то есть мы их демонтировали, я их пошкурил. Вот. Значит, мы их прикрепили, собрали. И, видите, пришлось саморезы вкручивать, по 2 самореза в каждую доску, потому что вшип уже выломанный, то, что там были раньше, по 2 гвоздя было вбито в шип на лагах. Вот, и поэтому не закрепится. Да, многие, посмотрев вторую часть, увидите, скажут, что мы неправильно сделали обрешетку. Но у нас тут была задача такая, что можно было делать пол помещения, а потом еще пол помещения. Вот. Если бы я еще раз делал, я бы делал, конечно, обрешетку немножко по-другому бы. Вот. И тогда бы еще меньше было скрипа. Скрип есть небольшой, не такой, как был раньше. Вот. Значит, давайте расскажу по деньгам, вообще стоит ли таким заниматься, вообще заниматься шпунтовной доской. Значит, по денежке вышло по материалам, все с доставкой, то есть мы купили около 1500 саморезов разных, потом 5 листов USB купили с 12 мм толщиной, 125 на 2,5. Потом досок купили 50 на 100 штучек, 6 купили. Потом 6-метровые, вот тут помещение 4,70 на 2,80. Ну, считайте, что 3 на 4,5. Вот. Также мы себя купили пеноплекса. Получается, у нас около 3 пачек вышло. Лаки, всякие шпатлевки по дереву. То есть вот это все с доставкой вышло 25 000 рублей. По работе, я думаю, что такая работа выйдет примерно, когда вот еще покрасим, да, если дошкурю, еще будет, здесь лак будет, ну, будет пропитка, потом, может быть, лак будет. Все вместе стоит в районе, наверное, на это помещение выйдет около 25 000 рублей. То есть где-то примерно где-то 2,5, где-то 3 000 рублей за квадратный метр таких вот полов. Вот. Вообще, я полазил по форуму про шпунтовную доску, и люди многие жалуются, что как они не пытались ее перекладывать, все равно скрипит. То есть усиляли пол, все равно со временем рассыхается, начинает гулять. Какую-то доску вверх поднимать, какую-то вниз. И поэтому проще просто сделать паркет либо ламинат. Вот, потому что он все эти изъяны, неровности пола, все вот эти вот, он компенсирует и не так будет скрипеть. Значит, тут можно было бы, да, вместо этих шпунтовых досок положить ламинат вышел бы где-то 1000 на 10 дороже по на это помещение, паркет 1000 на 20 дороже получается. Вот. Но по трудозатратам будет меньше, то есть меньше геморроя, потому что представьте, сколько вместе еще с досками еще шкурить, вышкурить их, потом пропитка пройти, потом еще раз, потом залакировать. В общем, очень много манипуляций с паркетом, соответственно, по деньгам по работе вышло бы поменьше бы, да. Ну, то мы делаем сами для себя, как бы тут мы это не считаем, а если кому-то делать, да. А по материалам вышло бы подороже бы, конечно же. Потом в будущем мы еще походим, если вдруг нам всем не, поймем и договоримся, что нам эти шпунтовые доски не устраивают, мы их демонтируем, потом поднимем USB, эти шпунтовые доски порежем по 2,80, положим поперек, насколько хватит, да, обратно USB закрепим и уже положим либо паркет, либо ламинат. Вот, так что вот так вот. Вообще, как бы, шпунтовная доска, она лучше подходит для уличных, там, всяких террас, там, веранд открытых, и для дач, где вы не живете там постоянно, или вас, не напрягает этот скрип. То есть со скрипом придется жить всегда, грубо говоря, где-то будут скрипеть полы. Вот такие вот дела про шпунтованную доску на пол. Надеюсь, это видео было полезным.
информативным. Если не нравится тематика канала, жмите, вернее, подписывайтесь. Если понравилось видео, жмите лайк. Не понравилось — дизлайк. Можете писать свои советы, рекомендации. С удовольствием прочту. Пополам, как и на шматованной доске, уменьшить скрипт, да. И до новых встреч. Пока. Ну нахер. Отец.